Компания Дирок приветствует вас. Вот я хочу показать на Lexion далее. Хотя боковину, думает, вырвало, будем делать с Lexion. Вот такая вот вещь. Так что такое делаем. Нам все равно что делать, и цена, и качество. Все очень и очень. Так что также вот тоже будем смотреть. Низ получается забивается, будем думать, чтобы оно не забивалось. Как что это дело. Все думаем, чтобы оно работало качественно. Так что вот так вот. Обращайтесь по любым вопросам. Компания Дирок приветствует вас. Вот я хочу показать наш новый сайт по запчастям комбайн Нива. Так он выглядит. Что хочу вам сказать, что насчет цен, какие у нас цены, чтобы вы мониторили за другими сайтами, сравнили, что у нас цены приемлемые, чем у других. Ну, мы так стараемся, чтобы было все отлично. Вот блок противорезов 47 гривен, битер отбойный 3700, амортизатор корпус подшипника 24 гривны. Так что смотрите, интересуйтесь, звоните. Также хочу показать, тут у нас еще есть и ремонт. Заходим в категорию послуги за ремонту. Также как мы делаем ремонт МКШ, вариаторов разных. Также есть фильтр брендов. Тут все у нас John Deere, класс, кейс. Сайт еще наполняется. Цены у нас фиксированные. Все. Как есть цена, так и будет ремонт, ни больше, ни меньше. Также у нас запчасти класс, как мы производим вариаторы. Вот. Это у нас Lexion 39 тысяч. Будет еще наполняться Мега. Доминатор Тукана. Медион по 29. Ну, сайт еще в наполнении. Заходите, интересуйтесь. Все подскажем.